Привет! Сегодня я вам расскажу шотик, который я сама придумала. Кто-то из Украины быстро запомнит э, его и поймет меня, потому что я знаю, что больше из вас смотрит меня по-польски, ну и, кажд и у каждого есть э, свое мнение. Ставьте лайки под этим видео, перед тем, как Поставил? Продолжаем. Я расскажу вам стирочек, который посвящается всем даже родителям, бабушкам и да, да, даже нам, детям. У каждого из нас есть два крылья. Я уже начинаю. Слушайте внимательно, можете приуха так мне не смотреть. Я буду говорить просто. Смотрите, просто приуха так сделайте и слушайте. Это будет очень хорошая история. Хорошо. У каждого из нас есть два крылья снимать <coughs> и пока они есть мы летаем но очень тяжело лететь с одним крылом с одним крылом а тем более идти пешком дай бог чтобы э, дай бог всем лететь как можно дольше на двух крыльях берегите родителей этот стих для всех выучите его пожалуйста и рассказывайте это друзьям, э, показывайте видео друзьям чтобы они э, посмотрели тоже не пережили людей, а следующим я вам пок я вам расскажу, дорогие, как э я люблю свою жизнь. До свидания, я вас люблю.